Доброго ранку. Ми продовжуємо прокидатися у вашій компанії, як завжди, у цій порі. Зустрічаємо перших гостей у нашій студії. Вже другий тиждень весь світ схвильований економічною ситуацією сполучених штатах Америки. Можлива загроза дефолту у цій країні перейняла навіть тих, хто раніше взагалі не приймався економікою. Тому сьогодні до нас на розмову ми запросили віце-президента Центру досліджень корпоративних відносин В'ячеслава Будка. Доброго ранку, пане В'ячеславе. Рада вітати вас у нашій студії. Доброе утро. Е, для початку сьогодні така ситуація Склалася в Сполучених Штатах, що загроза дефолту. Вона кажуть, що вона минула, але от взимку весною цього року в Україні існувала така думка. Деякі змі говорили про те, що існує загроза дефолту і в Україні. Як ви можете про це? Относительно США літа относительно України, що про ну, взагалі, про, про те, що була загроза дефолту в Україні. Це чи вона була, чи це все ж таки міф? Я думаю, що скоріше, були розговори. разговоры либо заангажированных, либо не э, высокопрофессиональных экспертов и средств массовой информации об угрозе дефолта, потому что для того, чтобы убедиться в том, что это неправда, достаточно было, э, предположим, зайти на, стат, на сайт Министерства финансов, э, ознакомиться с цифрами выплат по внешним платежам Украины, убедиться в том, что они э, достаточно удово, удобоваримы, либо, э, предположим, что несколько сложнее, возможно, это было не под силу экспертам и СМИ, которые муссировали эту тему, ознакомиться с методиками Мирового банка или Международного валютного фонда, при помощи которых э, при прочих равных условиях э, определяется вероятность дефолта того или иного государства. Ну, я несколько приведу данных, скажем, вот по состоянию на 1 июля внешний госдолг составлял 36,9 миллиарда долларов. Если брать отношение общей суммы внешнего долга к экспорту товаров и услуг, в Украине этот показатель находится на уровне 72%. В то время как, предположим, Мировой банк и Международный валютный фонд рекомендуют не превышать отметку в 75%. То есть ситуация не самая приятная, но, предположим, до Греции, Португалии, Испании нам еще занимать и занимать. Или отношение общей суммы внешнего долга к валовому внутреннему продукту. За критическое принято считать значение 50%. В Украине 27. Я вам скажу, что, предположим, в США 90, в Германии 82, в Японии 200. Mm -hmm. Ну и еще ряд показателей, предположим, отношение платежей на обслуживание внешнего года, долга к экспорту товаров и услуг. В Украине в текущем году это 2,5%, в 2012 году 3,7%, в тринадцатом семь с половиной. Близкий к критическому считается уровень в 10%. То есть ну, то я то думаю, то что цифры говорят о том, что, не что ситуация не критическая. Другой вопрос: что, к сожалению, политика государственных заимствований у нас отсутствует вообще. Тобто сложно понять, для чого ми займаємося, ну раз як для того, щоб розплатитися з предыдущими долгами. Вот это плохо, тому що э, в долгосрочной перспективе перспективі дорога нікуди. Поки ситуація ситуация отнюдь не критична. А все ж таки українські політики часто сьогодні говорять про те, що ситуація економічна в США негативним чином впливатиме на українську економіку. Як ви думаєте, чи це справді настільки дарить по українській економіці? І адже близько 55% наших золотовалютних фондів зберігаються у, в американській валюті? І взагалі говорять про те, що ну, ми бачимо, про те, що українська економіка є дуже ну, на високому рівні е, доларизованою. І як ви можете це прокоментувати? Чи справді Мы зависим от этого украинская экономика. Ну тут, мне кажется, у вас в одном вопросе три вопроса. Если говорить о том, что 55 международных резервов Украины размещены в государственные ценные бумаги Госказначейства США, ну я вам скажу, что хотим мы этого или не хотим, а превалирующим активом размещения международных резервов для подавляющего большинства стран мира, включая такие мощные, как Китай, Япония, Гонконг, Таиланд, европейские государства, Бразилия, Аргентина, является долговые ценные бумаги Госказначейства США. И так как э, реальности дефолта не произошло, и, вероятно, его не могло произойти, и, опять же, нужно отличать технический дефолт от э, финансового дефолта, технический дефолт мог произойти исключительно в силу того, что э, была достигнута планка госдолга, и необходимо было формальное решение. Другое дело, чтобы вокруг этого была разыграна великолепная мыльная опера, захватывающе интересно. Ну, может сказать, Это был технический фактор, то есть нельзя говорить о том, что США не могли выполнять свои обязательства в силу отсутствия денег, они не могли в силу законодательных ограничений. Вторая часть вопроса влияние ситуации в США на экономику Украины. Я думаю, что, наверное, речь идет о э, все сильнее проявляющихся признаках замедления темпов роста экономики США и, кстати, не только экономики США, потому как э, если в США во втором квартале хотя бы был рост на 0,8%, что, конечно, очень отличается от прогнозов аналитиков, которые говорили о 2, а то и процента, В США был рост всего лишь 0,8%, в Европе нулевой рост. Скажется ли это на экономике Украины? Да, я думаю, скажется. Потому как и США... А я как раз хочу в этом сказать. И США, и особенно Европа, являются главными торговыми партнерами Украины важными торговыми партнерами. Ну, конечно, наряду со странами Юго-Восточной Азии, СНГ и Турцией. Но, скажем, экспорт Украины в Европу это почти 30% в США. Конечно, в значительно меньшей степени влияют. Но давайте, наверное, говорить скорее о Европе, которая находится ни в чем не лучшей ситуации, чем в США. Естественно, если мы ожидаем вторую волну рецессии, если она состоится определенные признаки, предпосылки к этому есть. Естественно, это отразится на объеме покупок той же Европой, продукции, которую экспортируют украинские предприятия. Это, в свою очередь, приведет к снижению объемов производства на этих предприятиях в Украине. А они очень серьезный удельный вес ВВП Украины занимают. Это может привести к уменьшению валютной выручки, к дальнейшему ухудшению торгового платежного баланса, к давлению на гривну и к многим негативным. Другим моментом. однак я почерпнув, може привести поки чітко говорить о наступлении второй волны второї о а її о її продолжительности, я би не рискнул, потому что к тому що є предпосылки, но але ситуація може по разному А от щороку державний бюджет закладають певний відсоток інфляції, як ви можете прогнозувати, який сьогодні стан чи чого варто боятися українцям, і можливо порати. В якій валюті краще зберігати свої заощадження? Ну, наскільки я розумію, за першу половину року інфляція вже перевзошла прогнози офіційної і правительственної. По-моєму, правительственної були 8,8 на рік, за перші півгоди були 9,1. Я думаю. не стоит комментировать. Ситуация понятная, предпосылок для того, что у нас будет во втором полугодии дефляция, я не вижу. Касательно валюты сбережений, понимаете, тут мы можем говорить о двух моментах, практическом и теоретическом. Теоретическом я бы, конечно, рекомендовал, наверное, в первую очередь швейцарский франк, Возможно, сырьевые валюты, так называемые, это австралийский, новозеландский доллар, бразильский реал. Но попробуйте их купить. Я пытался, у меня не получилось. При ну, наверное нормальной финансовой продвинутости и наличии определенных знакомств в различных банках Украины. Поэтому давайте исходить из тех реалий, которые у нас есть. Я думаю, что в долгосрочной перспективе угроз для доллара нет. Я думаю, что в среднесрочной перспективе угроз для евро тоже нет. В принципе, это две очень плохие валюты, если сравнивать их со швейцарским франком или австралийским долларом. Но если сравнивать с другими валютами, в том числе с национальной валютой Украины, то мне эти, лично эти валюты нравятся больше. Хотя это дело вкуса. От зараз кінець літа, і звично в цей час традиційно вже щороку стається так, що збільшується ціна на нафтопродукти. Чи можете ви спрогнозувати, чи буде з пального цього року, цього літа, і чи можете ви пояснити, чому відбувся такий різкий ріст цін цього року, на початку цього року на нафтопродукти? Да, давайте, наверное, со второй части вопроса, чтобы выглядело все в хронологическом порядке. Тут, я думаю, подавляющее большинство зрителей понимают и знают, что в феврале-марте произошел серьезный скачок мировых нефтяных цен, то есть это там, условно говоря, 85-88 долларов за баррель до 120 долларов за баррель цены в Украине, так как в Украине бензин и топливо, как и во всем мире, все равно производят из нефти. Ну, не изобрела Украина ничего нового. Естественно, цена на нефтепродукты в значительной мере в основном определяется стоимостью нефти. Если нефть выросла едва ли не в полтора раза, это не могло не отразиться на ценах в Украине. И, конечно, я понимаю, что различные эксперты и политические силы пытались это использовать в своих целях, но нужно быть объективным и или стараться, или хотя бы иногда быть объективным и, и не обвинять, предположим, действующую власть в том, что мировой рынок повел себя таким образом. Касательно возможного прогноза, я понимаю, вы намекаете на возможную уборочную, но ну, традиционно все-таки. Да. Обычно, с моей точки зрения, традиционно осенью холодает. Это скорее более традиционно, чем обязательно дешевеют, дорожают Дорожь то есть нефтепродукты. Парень. То есть я лично не усматриваю на протяжении последних нескольких лет серьезной корреляционной зависимости между уборочной, посевной и ценами на нефтепродукты. Я думаю, что все-таки цены на нефтепродукты будут определяться мировым рынком. С моей точки зрения, в данной ситуации. Скорее есть основания ожидать некоторого снижения цен на мировом рынке нефтепродуктов. Но, опять же, в Украине нельзя забывать о том, что еще помимо мировых цен на нефтепродукты есть аппетиты нефтетрейдеров. Угу. Которые... И есть платежеспособный спрос. То есть, если покупают э, А95 по 11.15, почему бы его не продавать по 11.15? Значит, у населения есть на это деньги. Зрозуміло, У липні цього року прем'єр-міністр України Миколазар відзвітував, що зростання ВВП в Україні за перше півріччя цього року склало 4,4%, А промислове виробництво зросло приблизно на 9%. Як ви думаєте, чого слід очікувати у другому півріччі цього року? Знаете, если сыграют те негативные сценарии, о которых все чаще и чаще говорят ведущие инвестиционные дома мира, я думаю, что примерно следующий будет сценарий. Третий квартал будет относительно неплохим, и траектория роста будет поддержана, но за счет сельскохозяйственного сектора, а четвертый квартал может показать гораздо менее радужные цифры, нежели те, которых ожидает правительство. Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, що у нас в гостях був В'ячеслав Будко, віце-президент Центру досліджень корпоративних відносин. А я наш ефір продовжується. Я дякую, що ви зустрічаєте цей ранок разом з нами. Залишайтеся далі, буде не менш цікаво.